Почему храп опасен? Храп – это временная остановка дыхания во время сна. В фазе глубокого сна происходит снижение мышечного тонуса в нижней части носоглотки и ротоглотки, что может приводить к полному спадению глотки и развитию острого эпизода удушья. В результате органы начинают испытывать кислородное голодание, и в ответ на это головной мозг восстанавливает контроль над глоточной мускулатурой, и дыхательные пути снова открываются. Человек громко всхрапывает и делает несколько глубоких вдохов, но это заболевание опасно прекращением легочной вентиляции и снижением уровня кислорода в крови, что нередко становится причиной ночных инсультов и инфарктов.